ни туман, ни дождичек в небе поднялся, то Суворов батюшка в гости собрался. В гости нам не близенько, а в турецкий край, где волковны высятся дашами Дунай. Это царство вражие чутко сторожил, окруженный скалами грозный Измаил. Пушек власти черные сумрачно глядят, пушкари проворные с лителем стоят. Наш Суворов батюшка в югой налетел, и гнездо поганое истребить хотел. Да гнездо поганое, видишь, не проймешь, до него проклятого плашка не дойдешь. Всюду скалы крепкие, да шумит Дунай, не пробраться к крепости, хоть ты помирай. Но Суворов батюшка шуток не любил, молвил я, задумавшись, взять мне Измаил. Ведь нам, братцы, утречком в крепости сказал, глянь, в кровавом зареве басурманский вал. Глянули мы пристально все на Измаил, точно будто кровью кто его облил. С нами Бог, ребятушки, царь вас наградит, Родина великая памятью почтит. Ну, орлы российские, кто летит за мной? Мы в ответ Суворову всех бедим за сбой. Ну и что ж вы думали, только что рассвет разбросал по крепости свой багряный свет. У знамена русские белого царя на траншее крепости встретила заря. Было дело жаркое, много пало сил. Ножик утрогранному сдался Измаил. И вокруг Суворова батюшки с утра раздавалось громкое русское ура. И вокруг Суворова батюшки с утра раздавалось громкое.